чё бессмертная, да? Всем привет! Давно пакет, Меня зовут Мия Шопская, но мама говорит, что я как ангел. Сегодня я дебютирую в Инстаграм, поэтому решишь. Мама решила надеть на меня эту шапочку. Что это было? Дура! Эта женщина, именуемая моей матерью, 1,5 года усыпляла мою длительность паштетами, всяческими любовными игрищами для того, чтобы использовать меня в планах своих корыстных. Я очень много говорила долго, я очень не сопротивлялась и обижалась, и сидела вот так молчала. Потом еще била их вот так. Пока одна жена на меня так и задолбала, когда спала, что сказала, ладно, тащи с русаша шапку, дура старая. Но уж когда мое терпение лопнет, я никому не скажу, но будут знаки. Так что иди работай.